Вот снимаю изобретение. Будет такая печка на весну. Вот такая вставочка. Перекрыты два канала. Два канала заходят в вставочку. Вставочка висит на цепи. Никуда не девается. Можно оставить глушитель, можно поставить это. Вот так это выглядит. Сейчас покажу с внутренней стороны. Вот так это выглядит с внутренней стороны. Направление куда хочешь. Можно вперед, можно назад. Ну, готов, короче.